Доброе время суток, дамы и господа! Рад приветствовать вас на своем канале. И сегодня я поделюсь с вами очень ценным рецептом от сильного кашля. Мы будем с вами готовить коктейль. Он напоминает чем-то гоголь-моголь, но немножечко изменен. Для того, чтобы нам его приготовить, нам понадобится 150 мл молока, мед, сливочное масло, банан, желток и пищевая сода, а также специи, такие как куркума, корица и имбирь. Берем молоко, доводим его почти до кипения, снимаем с плиты и добавляем чайную ложку сливочного масла. И оставляем, чтобы масло разошлось. Далее добавляем пол чайной ложки корицы, пол чайной ложки куркумы и где-то 1/4 чайной ложки имбиря. Далее все это перемешиваем и добавляем мед, 1 чайную ложку. После чего, друзья мои, переливаем данный полученный состав в емкость, где у нас находится половина банана, можно взять целый банан, и желток. Банан должен быть обязательно спелым. И все это перерабатываем блендером. Если нет блендера, то можно все перемешать вилкой. Далее добавляем чуточку соды. И все, наш чудо-коктейль готов. Переливаем его в стакан. Наш коктейль получается приятным на вкус, потому что там есть банан и пряные специи. И данный рецепт проверен уже временем, и кашель действительно проходит за 1, ну максимум 2 дня. Принимать такой напиток лучше до еды, и так как в состав входит сода, его можно принимать 2 раза в день, утром и вечером перед сном. Принимать можно всем, за исключением тех людей, у кого есть аллергия на тот или иной компонент данного состава напитка, либо иметь в виду, что детям до 3 лет не надо добавлять в коктейль соду, а беременным женщинам также не рекомендуется добавлять специи. А всем остальным можно принимать так, как я озвучил. Всем желаю крепкого здоровья, не болейте и до новых встреч на моем канале. Всем удачи, будьте здоровы!